Добрый день, зрители канала компании Аверсагра. Мы находимся на выставке в Крапивницком. Сегодня последний день. Сегодня выставка заканчивает свою работу. И для тех, кто не успел попасть, хотели бы немножко рассказать про вроде бы как бы старые агрегаты, в которые мы вдохнули новые, ну, скажем, новую жизнь. Зубовая барана и пружинная барана. Два данных агрегата, представлены в 12-метровом захвате, на универсальной раме. То есть при необходимости зубовая борона может превратиться, поменяв секции, может превратиться в пружинную борону. Давайте поподробнее посмотрим на наши рамы. Мы ушли от тросовой системы, заменили натяги. Это позволило работать агрегату даже. Не на полях, а на малых площадях, огородах и тому подобное. Рама довольно-таки высокая. Мало того, что вы можете спуститься на поле по пересеченной местности, вы можете свободно иметь доступ к ступицам, колесам, даже в сложенном состоянии. Теперь нет необходимости бороны поднимать с помощью физической силы. С транспортного в рабочее и обратно происходит все автоматически. Вам необходимо. Только вручную раскатать крылья и э, зафиксировать тяги. Все остальное работа гидравлики. Перейдем к пружинной баране. Секции, как я раньше говорил, секции пружинной бараны и зубовой бараны одинаковые по ширине захвата. То есть поменяв одно на другое, вы получаете новый агрегат. Пружины размещены в 4 ряда. Расстояние между пружинами 4 сантиметра. То есть это позволяет довольно-таки качественно обрабатывать грунт. Толщина пружины 10 мм. Угол атаки регулируемый от 0 до 90 градусов. Это немаловажно. Приобретайте агрегаты, работайте, а мы работаем для вас. Всего хорошего.